такой вот увлекательная музыка от нашего диджея. Поздравляем Андрея Бокша с этой... У нас готовится следующий заезд, машина.
место у нас
Долгожданная, мне кажется, некоторые уже забыли, но эти кадры передавали, стоят, разделяют крошки. И не зря. Потому что тот самый. Где закрыто, она прошла в этом конце, то есть открыто решил расстаться со своими любимыми, на камеру поделать дня. Хуй с ним, ехать нихуя не будет. Блять, у тебя колесо разулось. Выезжай из ямы. Вон только там выезжай, назад сдай, и вот здесь выйдет. Yo, блядь, там, блядь, хватит. Вот эта машинка, управление совершенно третий раз